Удар по митингу в Тегеране. Десятки тысяч на площади в день Аль-Кудс. Цель – президент и все способное прийти на митинг руководства страны. Эмоциональная речь Пита Хексета в Пентагоне. Америка побеждает. Моджтаба Хаминеи искалечен и прячется как крыса. Американцам надо становиться на колени и молиться за армию. Крушение американского заправщика в воздухе, удар по небоскребам в Дубае и атака на французскую базу в Ираке. Хроника ударов войны на Ближнем Востоке. Трамп на месяц снял санкции с российской нефти. В Кремле довольны, в Европе называют решение ошибкой. Зеленский предупредил. Вырученные Путиным деньги пойдут на ракеты и дроны, которые полетят в американцев. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. Президент Дональд Трамп анонсировал новую волну очень сильных атак на Иран уже в ближайшие сутки. Мы полностью уничтожаем террористический режим Ирана военным, экономическим и иным путем. Однако, если вы читаете провалившийся Нью-Йорк Таймс, вы бы ошибочно подумали, что мы не побеждаем. Военно-морской флот Ирана уничтожен, их военно-воздушные силы больше не существуют, ракеты, дроны и все остальное уничтожаются, а их лидеры стерты с лица земли. У нас беспрецедентная огневая мощь, неограниченные боеприпасы и масса времени. Посмотрите, что случится с этими сумасшедшими подонками сегодня. Они убивали невинных людей по всему миру на протяжении 47 лет. И теперь я, как 47-й президент Соединенных Штатов Америки, уничтожаю их. Какая это великая честь сделать это. Президент Дональд Трамп также предложил экипажам нефтяных танкеров проявить смелость, поскольку Иран атакует суда, пытающиеся пройти через стратегически важный Ормузский пролив, а цены на нефть растут. В интервью Fox News с Брайаном Килмидом, показанном в пятницу утром, Трамп заявил, что танкеры должны пройти через Ормузский пролив и проявить смелость. По его словам, бояться нечего. У них нет флота, а мы потопили все их корабли. Также Трамп добавил, американский флот мог бы проводить корабли через пролив. Ну, мы бы это сделали, если бы потребовалось, но мы бы это сделали, если бы потребовалось. Но, знаете, надеюсь, все пойдет очень хорошо. Посмотрим, что будет. Многое будет зависеть от того, насколько сильно мы им уже навредили, и на восстановление уйдут годы. А в течение следующей недели мы будем наносить им очень сильный удар. Представители судоходной отрасли регулярно обращались в ВМС США с просьбой о военном сопровождении судов. Однако Пентагон отказывал, считая такие операции слишком опасными. Согласно данным Центра морской торговли Великобритании, с начала войны за последние 2 недели атаке подверглись как минимум 16 танкеров, грузовых судов и других кораблей в Ормузском проливе, Персидском заливе и заливе Оман. Ранее на этой неделе в результате атак погиб 1 человек, 38 были спасены. Иран, фактически контролирующий пролив, закрыл его после совместных ударов США и Израиля по Ирану почти 2 недели назад. В центре Тегерана, рядом с местом проведения массового марша в честь дня Аль-Кудс, прозвучали несколько взрывов. Сообщается об одном погибшем. Марш, посвященный поддержке палестинцев, собрал тысячи участников. На видео, опубликованном иранским государственным агентством Тасним, видно, как люди скандируют лозунги, а рядом поднимается столб дыма от одного из взрывов. Армия обороны Израиля за несколько часов до происшествия выпустила новые приказы об эвакуации районов Тегерана, где планировались массовые собрания сторонников исламистского режима. В своем аккаунте в соцсети X на фарси она призвала граждан немедленно покинуть указанные на карте зоны и предупредила, что Израиль проведет операции в этих районах в ближайшие часы. Я на 100% уверена, и в это верит весь народ Ирана, что мы победили. Армия ислама победила. Вы должны на 100% верить, что Израиль уничтожен, и мы нисколько не боимся его угроз и бомбардировок. И мы будем поддерживать эту революцию до последней капли крови. День Аль-Кудс – ежегодный марш в поддержку населения сектора Газа, проводящийся в Иране в последнюю пятницу священного месяца Рамадан. В пятницу утром в городах по всему Ирану прошли массовые акции. В Тегеране, Хорамабаде, Исфахане, Голестане, Езде, Мешхеде и Захадане. В Тегеране участники скандировали антиамериканские и антиизраильские лозунги, сжигали чучело с изображениями Дональда Трампа и Биньямина Нетаньяху. А вот и те, кто, вероятно, был целями ударов на митинге в Тегеране. Президент Ирана Масуд Пезешкиан прошел пешком к месту проведения митинга, как раз в то время, когда рядом раздавались взрывы. Кроме Пезешкиана, на мероприятии присутствовали секретарь Совбеза Ирана Али Лариджани и министр иностранных дел Аббас Аракчи.
Сегодня в Иране день Кудс, и несмотря на жестокие атаки сионистского режима и Соединенных Штатов, миллионы иранцев вышли на улицы в Тегеране и других городах, демонстрируя свою решимость и силу воли. Враги будут вынуждены признать могущество иранского народа. Военный министр США Пит Хексет заявил на брифинге в Пентагоне, что новый верховный лидер Ирана Моджтаба Хаминеи ранен и, вероятно, обезображен, утверждая, что иранское руководство серьезно ослаблено в результате военных операций США. Он также усомнился в достоверности первого заявления Моджтаба Хаминеи, зачитанного по государственному телевидению. С первого дня, как и желает наша нация и требует президент, наши военные действуют с поражающей силой, точностью и быстрой инновационностью. На самом деле, сегодня снова будет наибольшее количество ударов, которые Америка нанесла по небу Ирана и Тегерана. Количество вылетов и количество ударов бомбардировщиков достигает рекордного уровня и продолжает расти. Наша решимость непоколебима. Руководство Ирана в еще худшем положении. Отчаявшись и прячась, они ушли под землю, трусят. Так поступают крысы. Мы знаем, что новый так называемый, но уже не слишком верховный лидер ранен и, вероятно, обезображен. Вчера он сделал заявление. Слабое на самом деле, без голоса и без видео, только письменный текст. Он призывал к единству. Видимо, убивать десятки тысяч протестующих. Это его понимание единства. В Иране полно камер и диктофонов. Почему письменное заявление? Думаю, вы понимаете, почему. Его отец умер. Он напуган, ранен, в бегах и лишен легитимности. У них полный хаос. Кто у власти? Иран, возможно, даже не знает. Скажу так, у нас есть целый ряд вариантов действий, вплоть до того, чтобы Иран определял нашу реакцию. Мы будем продолжать давить и продвигаться вперед. Никакой пощады, никакой милости врагам. Вот настоящая новость для патриотической прессы. Война в этом контексте и ради достижения мира необходима. Поэтому каждый день на коленях мы продолжаем обращаться к небесам, к провидению всемогущего Бога, чтобы Он наблюдал за нашими лидерами и военными и даровал им особое мастерство и уверенность. Тем воинам, за которых наша нация молится каждый день. Я слышу всех вас, кто ежедневно молится за них. Оставайтесь на коленях и молитесь. Я продолжаю желать им удачи. Пусть Господь благословит вас и сохранит, и продолжайте действовать. Сегодня мы вступаем в 13-й день операции «Эпическая ярость» и продолжаем достигать наших военных целей. Как сказал министр, сегодня будет наш самый интенсивный день боевых действий в зоне операции. Центральное командование продолжает атаковать баллистические ракеты и беспилотники, чтобы они больше не представляли угрозу для войск США и наших партнеров. Продолжаются удары по иранскому флоту, чтобы обеспечить свободу судоходства. Это включает уничтожение способности Ирана к минированию и нанесению ударов по коммерческим судам. Мы также нацелены на оборонную промышленность, чтобы они не могли восстановить способности, способные в будущем навредить интересам Америки или наших партнеров. Наши военнослужащие совершают невероятные жертвы, чтобы выполнить задачи, поставленные нацией. Системы противоракетной обороны НАТО в восточной части Средиземного моря сбили третью баллистическую ракету, выпущенную из Ирана в направлении Турции. Об этом сообщило Министерство обороны Турции. Анкара заявила, что уже обратилась к Тегерану с требованием объяснить произошедшее. Это уже третий подобный инцидент за последние дни. Первая иранская ракета была перехвачена 4 марта, вторая была сбита 9 марта. Турецкие власти дважды предупреждали Тегеран о недопустимости новых атак и после каждого инцидента направляли дипломатические протесты. При этом Анкара пока не обращалась к союзникам с просьбой задействовать механизмы коллективной обороны. Все необходимые меры принимаются решительно и без колебаний против любой угрозы, направленной на территорию и воздушное пространство нашей страны. С соответствующим государством ведутся консультации для выяснения всех обстоятельств инцидента. Все события в регионе внимательно отслеживаются и оцениваются. При этом национальная безопасность остается главным приоритетом, сообщается для сведения общественности. Иран пока не прокомментировал запуск третьей ракеты по Турции. Ранее Тегеран неоднократно отрицал намеренные удары по этой стране, заявляя, что его действия направлены против Соединенных Штатов и Израиля. После этих инцидентов НАТО усилило противоракетную оборону на южном фланге. В юго-восточную турецкую провинцию Малатья переброшена американская система ПВО «Патриот» для защиты радиолокационной базы Альянса в Кюреджике. Министр транспорта Турции сообщил прессе, что правительство уже 2 недели безуспешно пытается наладить конструктивный диалог с Ираном и добиться безопасного прохода для своих кораблей. Если посмотреть на количество судов, то 14 судов, принадлежащих Турции, все еще находятся там. Но в общей сложности я могу сказать, что в Ормузском проливе сейчас находится 800 судов. Это суда различных классов, и 6 круизных лайнеров вместе со своими пассажирами все еще ждут. Как я уже упоминал, у нас было 15 судов. Нам удалось провести одно из них после получения разрешения от иранских властей, поскольку оно использовало иранский порт.
Мы пытаемся поддерживать контакт с иранской стороной, но, очевидно, я могу сказать, что условия не очень благоприятны. 14 наших судов все еще ждут. На данный момент у них нет никаких проблем. Израильские истребители за прошедшие сутки поразили более 200 целей в западных и центральных регионах Ирана, сообщили в израильской армии. Одной из целей стала 4-я тактическая авиабаза Десфул-Вахдати, расположенная в провинции Хузестан на западе Ирана. Она использовалась для нанесения ударов по странам Персидского залива. Удары также были нанесены по иранским пусковым установкам баллистических ракет, системам ПВО и объектам производства вооружений. В пятницу утром в Тегеране, Исфахане и других городах отмечались несколько волн взрывов. По данным американского центрального командования, 4 американских военнослужащих погибли при падении самолета-заправщика KC-135, который упал в западной части Ирака в четверг во время поддержки операции против Ирана. Катастрофа произошла в дружественном воздушном пространстве и не была вызвана враждебным огнем или огнем союзников, заявило командование, добавив, что причиной падения сейчас занимается расследование. В момент инцидента на борту самолета находились 6 человек, 2 из которых продолжают числиться пропавшими, и второй самолет, участвовавший в инциденте, приземлился благополучно, хотя получил повреждения. Посол Израиля в США Ехиэль Лейтер сообщил, что один из самолетов совершил безопасную посадку в Израиле. На 2 фото, опубликованных израильским общественным вещателем Кан в Телеграм, видны KC-135 с поврежденным верхом киля. По маркировке самолет принадлежал 940-му авиационному крылу заправщиков резервного командования ВВС США на базе Билл в Калифорнии. В пятницу утром страны Персидского залива отражали новые атаки Ирана. В центральной части Дубая были слышны взрывы после того, как противовоздушная оборона перехватила иранскую ракету. Над финансовым центром города был заметен столб дыма. Пресс-офис Дубая сообщил, что после успешного перехвата обломки вызвали незначительный инцидент на фасаде здания в центре города. Пострадавших нет. Через некоторое время служба управления чрезвычайными ситуациями ОАЭ подтвердила, что это был результат реакции на ракетную угрозу. Президент Франции Эммануэль Макрон сообщил в четверг о гибели одного французского солдата и ранении нескольких других в результате нападения на базу в иракском Курдистане, где размещались войска, участвующие в борьбе с террористической организацией «Исламское государство». Милитаризованная группировка Ашаб аль-Кахф, поддерживаемая Ираном, заявила, что все французские интересы в Ираке и регионе будут под огнем и целью атак. Однако прямо не взяла на себя ответственность за нападение. В четверг, 12 марта, Соединенные Штаты выдали 30-дневное разрешение на покупку подсанкционной российской нефти и нефтепродуктов, находящихся в море, что, по словам министра финансов США Скотта Бессента, должно стабилизировать мировые энергетические рынки, потрясенные войной США и Израиля с Ираном. Лицензия разрешает доставку и продажу российской нефти и нефтепродуктов, загруженных на суда по состоянию на 12 марта, и действует до полуночи по вашингтонскому времени 11 апреля. Президент США предпринимает решительные шаги для обеспечения стабильности на мировых энергетических рынках и работает над поддержанием низких цен, одновременно противодействуя угрозе и нестабильности, исходящим от террористического иранского режима. Для расширения глобального охвата существующих поставок Министерство финансов США предоставляет временное разрешение странам на покупку российской нефти, находящейся в настоящее время в море. Эта узкоспециализированная краткосрочная мера применяется только к нефти, уже находящейся в пути, и не принесет существенной финансовой выгоды российскому правительству, которое получает большую часть своих доходов от энергоносителей за счет налогов, взимаемых в пункте добычи. Проэнергетическая политика президента Трампа привела к рекордному уровню добычи нефти и газа в США, что способствовало снижению цен на топливо для трудолюбивых американцев. Временное повышение цен на нефть – это краткосрочное и временное нарушение, которое в долгосрочной перспективе принесет огромную пользу нашей стране и экономике. Пресс-секретарь Кремля Дмитрий Песков заявил, что Россия рассматривает 30-дневное разрешение США на покупку российской нефти как шаг к стабилизации мировых энергетических рынков и отметил совпадение интересов обеих стран. По его словам, без значительных поставок российской нефти стабилизация рынка невозможна. В данном случае мы видим действия Соединенных Штатов, попытка стабилизировать энергетические рынки. В этом плане наши интересы совпадают. Мы слышали заявление представителей Соединенных Штатов о том, что это исключение сделано сейчас действительно для уже загруженной нефти до 12 числа, до 12 марта. Но также было и заявление, что в целом далее США не планируют снимать какие-либо нефтяные санкции с Российской Федерацией. Поэтому в настоящий момент ситуативно действительно наши интересы совпадают. Вот таким образом мы это и расцениваем.
Но мы действительно считаем, что ситуация чревата нарастанием кризиса в секторе энергетики глобально. И, конечно, такие действия в какой-то мере будут способствовать стабилизации этого рынка. Потому что без значительных объемов российской нефти стабилизация рынка невозможна. Также Песков заявил, что Россия не обеспокоена возможным снижением интереса США к посредничеству в переговорах по Украине на фоне кризиса в Иране и ожидает нового раунда переговоров, но о сроках пока ничего не объявлено. Таких опасений в настоящий момент не возникает. Наши контакты с американскими визави не дают оснований для таких сомнений. Мы по-прежнему высоко ценим готовность Соединенных Штатов оказывать посреднические услуги в поисках мирного урегулирования вокруг украинского кризиса. Поэтому мы надеемся на то, что очередной раунд состоится, но пока нам нечего вам сообщить о конкретных договоренностях по дате и по времени его проведения. А тем временем российский СПГ-танкер «Арктик Метагаз» дрейфует в Средиземном море примерно в 30 милях от сицилийского острова Линос, сообщили в пятницу представители военно-морских сил Италии. На месте работают военно-морские силы и береговая охрана под координацией Департамента гражданской защиты при офисе премьер-министра Италии. Ранее в этом месяце танкер был подбит к югу от Мальтийского побережья, предположительно беспилотником. Россия возложила ответственность на Украину. ВМС Италии заявили, что не могут подтвердить, кто несет ответственность за атаку. Генеральный директор МАГАТЭ Рафаэль Гросси приехал на консультации в Москву. Руководитель Международного агентства по атомной энергии встретился с гендиректором Росатома Алексеем Лихачевым. Речь шла о состоянии оккупированной россиянами украинской Запорожской АЭС. Станция была захвачена в феврале 2022 года, вскоре после начала полномасштабной войны России против Украины. Это был первый в истории вооруженный захват АЭС. Тогда же мощности станции были заминированы россиянами, которые не раз ставили АЭС на грань катастрофы, уничтожив Каховское водохранилище, откуда АЭС получала воду для охлаждения реакторов, и уничтожая ЛЭП в попытке подключить станцию к российской энергосети. Передача контроля над АЭС – один из пунктов российского ультиматума Украине на переговорах. Нам удалось согласовать период тишины, проще говоря, прекращение огня, что позволило провести крайне важный ремонт одной из внешних линий электропередачи, подключающих станцию. Как видите, это не рутинная работа. Мы сталкиваемся с постоянными проблемами, сложными ситуациями и угрозами безопасности. Даже сегодня нам сообщили о военной активности в этом районе, которая ставит под угрозу безопасность атомной станции. Канцлер Германии Фридрих Мерц заявил, что ослаблять санкции против России по какой-либо причине неправильно. Хоть Соединенные Штаты и выдали 30-дневное разрешение для стран на покупку санкционированной российской нефти и нефтепродуктов, застрявших в море. К сожалению, Россия по-прежнему не проявляет готовности к переговорам. Поэтому мы будем и должны усилить давление на Москву. Хочу четко заявить, ослабление санкций сейчас, по какой бы причине это ни происходило, мы считаем неправильным. Мы продолжим оказывать поддержку Украине. Война в Иране не станет для нас препятствием и не отвлечет от этого. Во-первых, в рамках Международного энергетического агентства мы договорились о высвобождении нефтяных запасов. Это поможет несколько снизить цены на энергоносители. Во-вторых, мы работаем над политической перспективой, которая должна способствовать скорейшему завершению этой войны. Как вы все знаете, в последние несколько дней я проводил интенсивные дискуссии и консультации с нашими европейскими партнерами, с нашими партнерами по НАТО в формате «Большой семерки», а также с США и Израилем. В конечном счете мы хотим гарантировать, что Россия не воспользуется войной в Иране для ослабления Украины. Мы не позволим Москве испытывать НАТО на восточном фланге и здесь, на крайнем севере. Норвегия и Финляндия — две страны, граничащие с Россией. Опыт, который получают эти две страны, ценен для нашей оценки ситуации. Именно поэтому проводятся эти учения. Наши вооруженные силы здесь, в Норвегии, участвуют в учениях «Холодный ответ». Сегодня Норвегия, Канада и Германия совместно посылают четкий сигнал. Мы в рамках НАТО здесь, на Крайнем Севере, бдительны и присутствуем. Аналогичные опасения высказывает и министр экономики Германии Катарина Райхе. Мне кажется, что внутриполитическое давление в Соединенных Штатах очень и очень высокое. Я опасаюсь, что мы можем еще больше пополнить военные резервы Путина. С другой стороны, я вижу напряженную ситуацию в Южной Корее и Японии.
Поэтому еще раз, слава богу, нас не затрагивает этот дефицит. Речь идет о фактических физических потоках, физических объемах, пока что он нас не коснулся. Почему меры или заявления Международного энергетического комитета, в состав которой входят 32 страны-члена, о постепенном высвобождении резервов не принесли желаемого эффекта? Потому что нападения на суда продолжаются, и самая существенная неопределенность заключается в следующем. Сможет ли груз физически пройти через Ормузский пролив? Это самая большая неопределенность, и она до сих пор не решена. Мы установим правило, согласно которому цены на автозаправочных станциях могут повышаться только один раз в день. И усилим антимонопольное законодательство в отношении рынков нефти и нефтепродуктов, чтобы действительно бороться со спекуляциями и злоупотреблениями в ценообразовании. Это важный шаг, и мы ожидаем, что он будет эффективным. Президенты Франции и Украины Эммануэль Макрон и Владимир Зеленский провели переговоры в Париже. Встреча была посвящена дальнейшей поддержке Украины в обороне против российской агрессии и санкционной политики в отношении Кремля после того, как Белый дом временно ослабил санкции против российской нефти. Дамы и господа, поскольку мы сталкиваемся с ускорением событий и кризисов, и множество взглядов обращены на Иран, этот визит президента Зеленского для меня имеет особое значение. Он позволяет мне с полной силой подчеркнуть, что ничто не отвлечет нас от Украины и усилий, которые мы там предпринимаем. Сегодня Россия, возможно, считает, что война в Иране даст ей передышку. Она ошибается. На заседании Большой Семерки, которое я провел 2 дня назад, в среду, мы вновь подтвердили, что рост цен на нефть ни в коем случае не должен заставлять пересматривать нашу политику санкций в отношении России. Это также странно видеть, как Россия призывает к прекращению огня на Ближнем Востоке, в то время как более года она упорно отказывается принимать любые предложения о прекращении огня для Украины, которые несколько раз выдвигались президентом Трампом и другими. Европейский Союз и его государства-члены с начала войны являются главным вкладчиком в устойчивость Украины. В декабре прошлого года мы также приняли решение о кредите в 90 миллиардов евро. Это обязательство будет выполнено. И я говорю это здесь четко и ясно. Если возникают разногласия, долг каждой страны выполнять данные обещания и политические обязательства, взятые всеми в декабре прошлого года. На уровне Большой Семерки мы подтвердили необходимость оставаться едиными и сохранять эти санкции. Что касается санкций, совершенно справедливо, что Соединенные Штаты приняли ограниченные временные исключения и условия для некоторых стран. А для европейцев и Франции это сохранение санкций. Ситуация никоим образом не оправдывает их отмену. Мы слышим сигналы о том, что это якобы для стабилизации ситуации. Но, на мой взгляд, логика совсем иная. Россия тратит эти деньги на оружие, на дроны, которые в первую очередь массово бьют по украинцам. И, как мы уже видим из разведывательных отчетов, те же самые дроны применяются и против соседей Ирана, соседей Украины, стран Ближнего Востока, а также против европейцев и американцев, чье присутствие на тех или иных базах там есть. Это доказывает необходимость оставаться едиными и сохранять эти санкции. Поэтому в конечном счете снимать санкции, чтобы потом на тебя прилетало больше дронов, на мой взгляд, было бы неправильным решением. Только одно смягчение со стороны США может дать России на войну около 10 миллиардов долларов. Это точно не способствует миру. А как война с Ираном и расширение конфликта на страны Ближнего Востока скажется на экономике Китая? Вот прогноз старшего аналитика журнала Economist Чима Ли. Мы не считаем, что нынешний конфликт на Ближнем Востоке окажет существенное дестабилизирующее воздействие на внутреннюю экономику Китая. Поэтому, если мы посмотрим на потребительские цены, они по-прежнему остаются ниже целевого показателя правительства в 2%. Но мы полагаем, что это может стать проблемой в будущем, если конфликт затянется. Не обязательно из-за влияния на внутреннюю экономику, а скорее на мировую. Если мы увидим сильную инфляцию, то глобальный спрос на китайские товары окажется под значительным давлением. Это повлияет на экспорт Китая и, как следствие, на экономику страны. Аналитики указывают, что Китай накопил запасы энергоресурсов на более чем 100 дней, но при длительном конфликте они не смогут полностью защитить экономику. Китайские компании вовлечены в проекты стран Персидского залива. Снижение доходов этих стран из-за падения экспорта нефти и газа ограничит возможности инвестиций в проекты с участием китайских компаний. Ключевое влияние на Китай оказывает рост инфляционных ожиданий в США и ЕС. Это снижает спрос на китайские товары, создавая более масштабный и долгосрочный канал воздействия на экономику страны. Канцлер Германии Фридрих Мерц в пятницу посетил космопорт Аньоя в Норвегии. Вместе с премьер-министром Норвегии Йонасом Гаром Стёре, премьер-министром Канады Марком Карни и министром обороны Германии Борисом Писториусом Мерц наблюдает за совместными учениями НАТО Cold Response – холодный ответ. На полях учений, вероятно, обсуждалось предложение немецко-норвежской компании ТКМС, дочернего предприятия ThyssenKrupp, по контракту на строительство подводных лодок для Канады на миллиарды евро.
Мерц и Стьори намерены убедить Карни закупить подлодки в Европе, а не в Южной Корее. В учениях участвует 1600 солдат Бундесвера, и они служат сигналом Европе и США о серьезном подходе европейских стран к защите Арктики. На фоне угроз со стороны президента Соединенных Штатов Дональда Трампа аннексировать Гренландию, которая принадлежит Дании.